Всем привет! Сегодня у нас вот такая микроволновая печь Midea, модель MG820CG7-i2. Вот такого вот симпатичного исполнения. Первый раз включаю тут при вас. Жалобы на то, что гудит, но не греет. Водички. Так, стекла нет, все верно. — 800 Вт максимум. Да, сразу слышно, что высоковольтная часть, высокое напряжение отсутствует на магнитроне. То есть первое, что приходит в голову, что микроволновку надо открыть. Вот модель этой микроволновой печи. А теперь мне нужен этот шуруповерт. Микроволновая печь ухоженная, чистенькая. Она даже внутри, смотрите, как новая. Что редко встречается в наше время. Так вот, видите, все платка, все чистенько. Трансформатор, магнитрон. И вот эта черненькая штучка. Вот эта вот черненькая штучка. Первое, на что можно подумать. Предохранитель здесь находится высоковольтный. Сам корпус уже сразу сидит, оп, на клемме, то есть на выходе трансформатора. Так, здесь надо поковыряться и надо как-то отковырнуть это дело. Как видим, наш предохранитель, наша предохранительная ниточка на месте. Значит, мы ее сейчас прозвоним еще на всякий случай. Цепь есть. Значит, дело у нас не в предохранителе. Так, мы увидели, что у нас предохранитель живой. Теперь надо выявить, живой ли у нас трансформатор. А это мы можем сделать как? Так, в первую очередь прозваниваем первичную обмотку трансформатора. Так, ну в общем, ладно. Вот контакты. Вон там вот заглядываем. Вот два контакта первичной обмотки трансформатора. На мультиметре ставим прозвонку сопротивления. Вот в автоматическом режиме тут можно до 200 Ом ставить, если у кого не автомат. И прозваниваем. Так, 2,6 Ома первичка. Отлично рабочая. Вторичная обмотка — это у нас высоковольтная часть. Тут есть и низковольтный проводок, выходит у нас на накал магнитрона. Ну, нас интересует больше высоковольтная часть. То есть это у нас вот эта пипка, с которой мы сняли предохранитель. Второй частью садится он на корпус. То есть мы относительно корпуса звоним эту пипку. Так, видим, что у нас тоже все здесь есть. Значит, высоковольтная часть у нас, по идее, должна работать. Около 200 килоом. Надо проверить, приходит ли напряжение вообще на трансформатор, на наш первичный 220 вольт. Для этого мы все включили его в розетку. Запускаем. Так, включаем замер переменного напряжения. И на вот эти щупы, где первичка, аккуратненько подлазим нашим щупами. И видим, что каких-то всего 17 вольт приходит вместо 220. То есть проблема в первичной цепи. Так, ладно. Дальше что будем думать? Схемы примерно везде одинаковые. Так, дальше мы добрались до платы нашей
как ее назвать, плата питания. И здесь у нас есть вот такие два резистора по 47 Ом цементные. И они работают параллельно вот этой релюхе. То есть они у нас идут на, как сказать, типа плавный запуск, что ли, для питания трансформатора. И через короткое время включается релюха уже, подпихивает. Ну, скорее всего, когда релюха выходит из строя, а что здесь может выйти из строя? Катушка, скорее всего. То питание трансформатора идет постоянно через эти резисторы. И они выгорели, как мы можем видеть. Ушли в обрыв оба. Так, катушку сейчас сразу прозвоним тогда. Так, катушка. Это вот эти два. Катушку я имею в виду, катушку реле. О, килоома, 1,5 килоома. Ну, катушка, я думаю, что 1,5 килоома это многовато. Я думаю, что она в обрыве. Может быть, где-то через схему что-то звонится. 1,5 килоома. А может, живая хер. Ну, в общем, лучше вместе с этими, по возможности, даже если катушка живая, сгорает это не просто так. Это значит, у нас не отработал либо контакт, либо сама релюха. Ну, то есть, да, в любом случае не отработал контакт реле. И у нас пошел полный ток через резисторы. И все, они сгорели. Сейчас мы их поменяем. Заменим реле. И продолжим. Я поставил новые резисторы, новую релюху. Также не вошло в кадр, не вошло в фильм. Перебрал я вот этот вот механизм часовой. Там контакты, ну, так, подгоревшие были, я их так спиртом протер. На всякий случай. Наша основная проблема была вот то, что у нас погорели вот эти резисторы. И релюха, кстати, контакты были, точнее, катушка была целая, а контакты подгоревшие. Так. Запускаем водичку. Сразу слышно звук. Высокое напряжение появилось. Все, наша вода задымилась. Микроволновка работает. Ну вот еще, в общем, если у вас такая же поломка, все-таки обнаружится, что эти два резистора по 47 Ом в обрыве, меняйте сразу реле тоже. Все, всем пока, ладно.